Всем привет, дорогие друзья, с вами я Арина, и сегодня видео о зоопокупках для моих питомцев. Покупок, покупок немного, их даже практически нет, но я все равно решила поделиться с не, с, ими с вами. Сейчас летние каникулы, и э, я не могу после школы заходить в зоомагазины и покупать э, необходимые средства для животных, поэтому я выбрала э, сегодня день и поехала и купила их. Давайте уже начнем. Сейчас я вам их покажу. А Муся сейчас у нас гуляет. Она у нас на природе питается полезными овощами и травку кушает. Ну а мы начинаем. Итак, первое, что я купила, это опилки от фирмы Жорка. Вот экологический чистый продукт. Ну в общем, самые обыкновенные опилки. Взяла их на лето потому что скоро мы уже поедем на Иссыкуль, и они нам пригодятся. Далее это сено от фирмы Жорка, сено луговое. Вот, оно идет как для хомячков, для кроликов и для морских свинок. Корм от фирмы Little One для морских свинок. И вот такой вот корм для хомяков. А сейчас давайте почитаем состав этого корма для хомячков. Фирма называется Верные друзья. Мне очень нравится этот корм это премиум. В общем, классный корм. Если кто-то увидит, берите, даже не сомневайтесь. Просто классный. А состав вы можете прочитать сами. Сейчас хомячков я кормлю вот таким вот кормом. Это корм от фирмы Вака. Вот. Вы можете посмотреть на состав. Состав, в принципе, хороший, но этого корма мало. И поэтому я купила еще вот этот вот корм. Давайте сейчас мы высыпем его в эту баночку и посмотрим его содержимое. Также возьмите на заметку себе то, что здесь есть такая вот закрывашка, что способствует хранить этот корм в пакетике. Ну, и, в общем, вот такой вот состав корма. В принципе, он хороший. Знаю, будут вопросы по поводу вот таких вот маленьких гранулах. А, в общем, хомячки, они это не едят, собственно, поэтому я и не выбираю. Но, оказывается, это дополнительные витамины к корму, так что они никак не вредят здоровью хомячка. Вы даже можете это проверить... Э просто опускаете гранулы в воду и все и смотрите красится ли вода или нет я так уже проверяла вода не покрасилась поэтому вот я не вынимаю эти гранулы и все окей вот так вот корм выглядит сблизи ну а вот так вот выглядит корм для, для морских свинок от э, фирмы Little One Фирма Little One более жирные корма и не рекомендуется их давать хомячкам, а для свинок они идеальны. Мне много людей писали в группе ВКонтакте, можно ли кормить и хомяков, и морских свинок одним и тем же кормом. Так вот, на что я вам и отвечу: что этого делать ни в коем случае нельзя. Так как у хомячков свой специализированный, специализированный корм, а у свинок свой. И у свинок э, более жирный корм, чем у хомячков, а у, в, в корме для хомячков нет тех добавок и тех рекомендаций, которые нужны морским свинкам. Так что этого делать не рекомендуется. Ребята, я надеюсь, что это видео было полезно для вас. Всем до новых встреч. Пока.